Сейчас мы еще немножечко, как настоящие профессиональные музыканты, попробуем разогреться. Барабанщик. Итак, внимание. Давайте просто послушаем, как звучат наши... У нас здесь полный зал гостей, так что, гости, поднимите руки, чтобы вы понимали, что вы здесь с нами. У нас маленькая репетиция. Итак, внимание. Все, внимание, барабанщик. Начинай, давай. Раз, два. И посмотрите, как он стучит. Бра! Вот он как стучит. Грубо а! поддержки ручки. Э -э -э! Вот он какой молодец. Да, барабанщик хорошо звучишь, Молодец. Ну, мне кажется, у нас а, бас-гитара, да, еще не прозвучала. Итак, внимание, поддержка бас гитары. У меня не бас-гитара, у меня бас-гитара. Одна. Вот бас-гитара. Итак, внимание, бас, гитара. Выходи, шаг вперед. Выходи сюда, бум. -бум. Бас, гитара, четыре струны. А тут их пять порожек, это как? Это бас, гитара. Это бас, гитара, посмотри. Это улучшенная бас, гитара. Начинаем. Отстань. Бас, гитара. А сейчас я думаю, что все хотят вот так вот, ну что ж, хорошо звучит, но соло-гитара еще не прозвучали, да? да? Внимание, соло-гитара, шаг вперед, выходите, порепетируем. Привет. Готовы? Видео снимаешь или фото? On, come on, come on, ну что ж, выйдите, как хорошо солист. Возьми микрофон, попробуешь спеть просто так, импровизация. Готов, держи микрофон. Группа поддержки поддержит. Итак, внимание, наш солист. Yeah, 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 yeah. Yeah. Ну что ж, так, теперь попробуйте вместе, девочки, Вы помните ваши движения. А, да, мы все придумали. Ты у нас держишь все время ритм, договорились? Я понимаю.